Всем доброе утро. Сегодня едем по новым делам, по новым проблемам. Что-то тарахтит с правой стороны. В общем, поменяны все наконечники, все рычаги, кроме одного. При этом на вывешенной машине, когда пытаются сделать диагностику, то есть ничего не стучит. Вот. Но все-таки пришли к выводу, что это, скорее всего, серповидный рычаг. Сегодня будем менять, позже включимся.